Здравствуйте, дорогие друзья! Пришло время программы «Счастливый час» на канале БСТ. В студии эфира Альфия Юсупова. И мы с большим удовольствием сегодня с вами будем говорить о новогодних чудесах, о том волшебстве, которое происходит, конечно же, в наших любимых театрах. Кто наш зритель? Кто они, наши актеры? И верите ли вы в то, что куклы могут оживать? Оставайтесь с нами. Итак, дорогие друзья, тема нашей сегодняшней встречи – это новогодняя история. Где еще можно прочувствовать ощущение приближения праздника, как не на наших театральных подмостках? Я с большим удовольствием представляю нашего первого гостя, Альберт Имаддинов, директор театра кукол Республики Башкортостан. Здравствуйте, Альберт, очень приятно вас видеть. Здорово, что вы до нас доехали. Ну, наверное, днем только время и бывает, да, у директора театра добраться до студии. Репетиции, наверное, идут. Могут обойтись без вас. Как ваше настроение? Очень хорошее предновогоднее настроение. Если говорить о таких знаковых событиях, 90 лет исполняется театру, наверняка к этому приурочены какие-то интересные постановки в вашем исполнении. Да, на самом деле, в этом году Башкирскому государственному театру кукол исполнилось 90 лет. Мы с 1932 года практически первый национальный театр кукол в постсоветском пространстве. Этот сезон у нас был юбилейный. Конечно же, мы к этому сезону готовились заранее. Но, надо сказать, все наши планы, конечно же, были адаптированы в связи с тем, что у нас идет сейчас реконструкция на нашей родной сцене. Это по проспекту Октября 158. И в связи с тем, что идет реконструкция, конечно же, юбилейные наши мероприятия, которые мы планировали, они немножечко, скажем так, откорректировались в связи с тем, что мы сейчас находимся на арендуемых площадках. Основная площадка, где мы работаем, это малый зал театра оперы и балета. Конечно же, все спектакли в этом году мы приурочили к нашему юбилею. И, конечно же, готовили и радовались также вместе с нашими зрителями, что и продолжаем сейчас делать. У нас на данный момент готовится уже, скажем так, завершающий спектакль, завершающая премьера этого сезона. Это будет новогоднее представление, новогодний спектакль «Щелкунчик». Самая новогодняя, наверное, сказка. Если вспомнить, скажем так, оригинал сказки, когда был по ней поставлены замечательный балет и мультипликационный фильм, который мы все обожаем, сказки Гауфмана, они, конечно, немножко, наверное, отличаются по восприятию. Вот атмосферу саму вы постарались сохранить или это что-то новое? Совершенно верно, вы очень правильно подметили. Я бы сказал так, что «Щелкунчик» у нас в репертуаре практически за весь период нашего вообще творчества. Практически, можно сказать, я в истории не нашел, что он был поставлен. А хотя вот один из самых кукольных пьес, надо сказать, после «Буратино», можно сказать, у нас сейчас есть в репертуаре замечательный спектакль про Буратино. А вот сейчас готовим, конечно же, спектакль «Щелкунчик». Самый новогодний, самый загадочный, чудесный спектакль. Конечно же, вот вы перечислили, что это один из известнейших пьес, вообще произведений, которые предновогоднее чудо помогает приблизить. Сейчас над этим спектаклем работает постановочная группа, приглашенная постановочная группа, ставит спектакль художественный руководитель Оренбургского государственного театра кукол Вадим. Сейчас очень модно вот такую эклектику создавать из творческих кадров. Совершенно верно. Хочу сказать, что, во-первых, этот спектакль, он в рамках проекта «Культура малой Родины. Единой России», и поэтому мы практикуем обменные такие, скажем, приглашенные такие творческие группы, чтобы была такая, скажем, некая коллаборация творческая, чтобы мы могли как-то обмениваться и более как-то эстетику свою освежать. Благо тому позволяет именно этот проект, поэтому вот данный спектакль с такой интересной творческой группой, она уже у нас ставила в свое время спектакль Пушкина «Сказка о царе Салтане», поэтому мы уверенно пригласили Вадима Смирнова. Можем как-то заинтересовать? Вот не надо раскрывать всех секретов, но так, чтобы мы поняли, нельзя пропустить «Щелкунчика». Я скажу так, что на самом деле все, что сказочное заложено в данном произведении, мы это преподносим. И это могут сделать очень хорошо и сильно куклы, потому что там кукольные персонажи, они оживают, с ними происходят метаморфозы. Где, как не на сцене театра кукол, сказать, это все может органично происходить. Куклы Совершенно верно. Куклы оживают, и это, конечно же, прелесть. Театр начинается с вешалки, кукольные начинаются с кукол. Кто занимается вашими куклами? Кто создает эти образы? Где вы черпаете вдохновение? На самом деле, куклы у нас делают, конечно же, наши художники, бутафоры, конструкторы, декораторы. От идеи, скажем так, до последнего, скажем, момента встречи зрителя мы практически под ключ все сами делаем. Значит, художники, бутафоры, на данный момент они трудятся. Куклы обретают, скажем так, свое
свое тело, они обретают свое лицо, шьются сейчас костюмы. А эскизы откуда? То есть откуда черпаются сами идеи? Это классическая сказка, это какие-то современные экранизации, может быть? Как я сказал выше, у нас приглашенная постановочная группа, художник Марина Смирнова. Марина Зорина, извиняюсь. Она уже на этапе подготовки к спектаклю показала нам, предъявила вместе с режиссером эскизы данного спектакля, сценографию и куклы, как они будут выглядеть, из какого материала, какая система кукол. Но надо сказать, что в театре кукол очень много систем. Допустим, тростевая система кукол, планшетная система, маски могут быть и так далее, марионетки и так далее. Здесь такая некая, ну скажем, некий такой синтетический подход. Разные системы кукол будут. Также будут в живом плане, очень в красивых костюмах работать наши артисты. И будут работать ожившие куклы. Которые... То есть у вас получается коллаборация не только творческой кадровой, у вас еще и коллаборация искусства на сцене. То есть разные виды жанров у вас вот прям все это совмещается. Современный театр кукол – это уже некий такой синтез, где уже на плоскости, скажем, на площадке театра кукол происходит метаморфоза разного характера. Во-первых, в одном спектакле могут встречаться разные системы кукол. Есть еще такое понятие, как объектный театр, где могут быть предметы становиться, персонажами могут оживать и так далее, и так далее. В общем, в современном пространстве это уже достаточно хорошая практика. Мы тоже пытаемся не отставать. Альберт, я вас слушаю, и вот получается восприятие зрителя вот, современного, то, что будет происходить на сцене, это не совсем детский спектакль. Это для всех, в том числе для взрослых. Кукольный театр ассоциируется в основном почему-то с детскими постановками. Но мы ведь ломаем эти стереотипы. Ведь взрослому тоже будет, наверное, интересно погрузиться в эту атмосферу. Это вот такой риторический, скажем, вопрос, на который можно долго говорить, но о котором можно долго спорить и вести дискуссии. Ну, понятно, что стереотипный, да, театр кукол. Ну, куклы вроде как детские игрушки. Тут вот немножечко такой вот акцент. Когда игрушки, что ими играют дети. А на самом деле на профессиональной площадке куклы, конечно же, они не детские. Ими ребенок не сможет играть. Их может оживить только профессиональный кукловод. Они бывают очень сложные. Допустим, китайские марионетки из 300-400 нитей, которые может вытащить стрелу из лука, выстрелить и попасть в мишень, ну, допустим, это не сможет даже средне взятый кукловод, потому что этим надо заниматься, этим надо, это надо уметь делать, конечно же, это определенное искусство. Поэтому, скажем так, что кукловоды – это, конечно, штучный товар, во-первых, и вот мы, конечно же, гордимся и чтим наших кукловодов, которые оживают и выходят на зрителя с нашими куклами. Новогодняя история, новогодняя атмосфера. Действительно, что еще может передать, как не сказка «Щелкунчик». А использовали то, что видели в театрах. Вот балет «Щелкунчик» был замечательный. Но понятно, что музыка, наверное, используется. Та же волшебная, невозможно от нее отказаться. Скажем так, музыка здесь тоже у нас написана специально для нашего спектакля, потому что оно прочтение именно авторское, режиссерское. Ни в коем случае, ну, конечно же, мы должны знать, что происходит и как ставится вообще любое произведение. Но повторять... цветов будет? Но повторять... Давайте мы не будем заходить слишком, да, спойлерить, поэтому хочется, чтобы уже осталась такая некая интрига, чтобы зрители, увидев спектакль, оценили, насколько они смогли увидеть, ну, скажем, какие-то различия, может быть, в разных постановках, сравнить и насладиться самим искусством. Альберт, все равно интересует, понятно, что замечательно, что остался репертуар, об этом мы тоже поговорим. А когда вернетесь на свою сцену, на каком этапе сейчас ремонт? На данный момент полным ходом идет реконструкция. У нас по графикам сдача объекта после строительства и реконструкции – это конец 2023 года. Ну, а мы планируем уже заселиться, конечно же, после 2023 года, это где-то февраль, март, и готовиться к открытию, к маю, к июню. Вот такие планы 2024 года. Вот так вот, дорогие друзья. На самом деле не так много времени осталось. Мы надеемся, что надежды наши оправдаются. Оставайтесь с нами, у нас еще много волшебного впереди.